Давайте откроем, пожалуйста. Я хочу, конечно, до того, как мы откроем, извините, я не спешу. Хотелось бы поблагодарить вас все, что вы пришли на эту конференцию, что вы посчитали наши все объединения. И вы думали, и вы видели необходимость в том, чтобы посчитать приложенные вам или посланные вам приглашения. Разве это не класс, когда братья и сестры в Господе собраны в едино? Я думаю, это прекрасно. Слава Богу, что мы имеем эту возможность. А также я хочу поблагодарить всех наших президентов за то, что они не смотрели на их отличия какие-то, но они отложили в сторону всякие разногласия и решили просто всех нас объединить для общего дела, который в принципе выше нас. То, что Бог хочет делать на Украине, больше нас в отдельности. Если бы я один хватил бы, чтобы спасать Украину, если я один мог бы спасти Украину, то не было бы нужды у Бога призвать еще вас. Но потому что то, что Бог хочет делать на Украине, больше меня. Поэтому очевидности этого призвали других. Каждый раз, когда новые церкви рождаются, это не трагедия. Это торжество. Мы должны торжествовать и радоваться. Потому что это говорится о том, что Бог находит очередных помощников в этом Женеве, чтобы помочь нам выполнить то поручение, которое мы имеем. Так что я благодарен Богу за пастора Яковлеву из нового поколения Объединения Союза, а также пастора Балука, из Захар, вот, наши очень угодили ему сегодня, по-украински. Это ты нам бросил вызов. Он пришел к нам, и первый человек, наверное, кто проповедовал на украинском, Боже мой. Мы подхватили это эстафет. Дай Бог, чтобы я когда-нибудь говорил по-украински. Да, дай Бог, надо молиться. Да. Конечно, я рад за моего президента. Это наш батько здесь, в Киеве. Наш отец духовный. Это объединение независимой церкви. Наш Анатолий Петрович Гаврилов. Те, которые в Киеве его знают. Да. Рады вас видеть, спасибо. Я что-то не вижу Падуна. Да, есть еще, конечно, объединение, которое предоставляет нам этот зал. Это друг наш, Падун из Донецка. Мы очень благодарны ему. И, конечно же, Бог шагает на Украине. Я абсолютно убежден. И однажды мы спорили об этом с некоторыми другими моими коллегами, что не бывает настоящего пробуждения без политической жизни. Если это пробуждение по-настоящему, это прекрасный закон политики. Даже у Павла, несмотря на то, что он сидел в тюрьме Кесаря, то у него была домашняя группа прямо во дворе Кесаря. То есть, чтобы дьявол не делал, Бог находит пути, как перехитрить его. И, конечно же, сегодня только что мне рассказывали, что благодаря нашему дорогому брату, народному депутату Украины, который сейчас представлю, отклонили принять законопроект о свободе совести, который, наоборот, нас выставил в кулак. И из-за его выступления уже второй раз отправлял на доработки. Давайте поприветствуем и поблагодарим Владимира Григорьевича Шушкевича.
Амен. Библия говорит о том, чтобы давать честь кому честь. Мы научились у ног Христа, и мы хотим быть похожи на Него. Правда? Аминь. Теперь мы можем открыть Библию и начинать учиться дальше у Его ног. Книга Иоиля. Книга Иоиля, 3 главу. Иоиль, 3 глава. Мы будем читать с 9 по 17 стихи. С 9 по 17 стихи. Книга Иоиля. Но я не была здесь с утра по причине того, что я готовился. И, конечно, очередная возможность остаться личное время с ребенком. С женой, один ребенок в садик, другой ребенок дома, и с женой. Всегда приятно, и когда есть такой возможность, надо воспользоваться. Так что я хочу сказать, я не слышал проповедь, которые были с утра, но я чувствую дух. И хочу поблагодарить сестру Валентину. И я знаю, что вы уже были подготовлены, чтобы принять дальше слово сегодня, правда? Аминь. Так, Иоиль, 3 глава, с 9 стиха по 17. Провозгласите об этом между народами. Приготовьтесь к войне. Возбудите храбрых. Пусть выступят. Поднимутся все ратабарцы. Перекуйте. Орала. Ваши. Намеши и серпи ваши. И серпи ваши на копья. То есть перекупите орала ваши, намеши и серпи ваши на копья. Слабый пусть говорит, я силен. Спешите и сходитесь, все народы окрестные, и соберитесь туда, Господи, соберитесь туда, Господи, веди твоих героев. Пусть воспрянут народы и не зайдут в долину Иосафата, ибо там я воссяду, чтобы судить все народы отовсюду. Пустите в дело серпе, ибо жатва зазрела. Идите, спуститесь, ибо тащила полно, и подтащила я переливаются, потому что злоба их велика. Толпы долины решения, или в долине суда, как по-русски написано. Ибо близок день Господин долины суда. Солнце и луна померкнут, и звезды потеряют блеск свой. И возгремит Господь Сиона, и даст голос свой из Иерусалима. Содрогнется небо и земля, но Господь будет защитою для народа своего и обороною для сынов Израилевых. Тогда узнайте, что я, Господь Бог ваш, обитающий на Сионе, на святой горе моей, и будет Иерусалим святиною, и не будут уже напленники проходить через него. Есть ли у кого-то на украинском Библии на украинском? Кто-то может мне помочь читать по-украински? Давайте, подойдите сюда, поможете мне. Да, знаете вообще-то, что я думал? Я хотел дать вам дополнительный микрофон и посадить вас где-то там впереди. Да, мы нашли, спасибо. Я нашел человека. Спасибо.
Так, можно вот на моем месте присесть. И если вы тоже умеете тоже по-русски читать, да? Я знаю, что вы из Закарпатья, но тоже, если у кого-то там есть по-русски рядом, можно, вы тоже будете мне помочь, хорошо, помогать. Это Иоил, 3 глава, с 9 по 17 стихи. Вы увидите, заметьте, пожалуйста, некоторые разницы перевода. Я всегда предпочитаю украинский перевод. Поэтому попросил, чтобы читали еще по-украински. Просто жаль, я еще не могу сам хорошо так читать. 9 по 17 стихи. Кличте це про це між народами, оголосіте святую війну, збудіте лицарство, нехай сходяться, нехай підіймаються всі вояки. Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи. Хай навіть безсилий говорить: я лицар. Поспішіть і прийдіть всі народи з довкілля і зберіться. Туди, Господи, спустиш лицарство своє. Нехай збудяться і зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло. Приходьте, зійдіть, бо човило наповнене. Катки переливаються, бо зло їхнє розмножилось. Натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. Сонце та місяць стемніють, а зорі загублять свій блиск. І Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму свій голос подасть. І небо й земля затремтять, та Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїлевим. І пізнаєте ви, що я Господь, Бог ваш, який пробуває в Сіоні на святій своїй горі. І станеться Єрусалим за святиню, і чужі вже не будуть ходити по ньому. Спасибо большое. Какое это слово, 9 стих? 9 стих, читайте 9 стих еще раз. Кличте про це між народами, оголосіте святую війну. Збудіте лицарство, хай сходяться, нехай піднімаються всі вояки. Спасибо. Возбудите храбрый, да? По-украински. Збудіть лицарство. Так, хорошо. Я хочу назвать эту проповедь так. Есть некоторые основные, видите, что на украинском написано на святую войну, правильно? И толпы на долине суда здесь написано, но должна быть на долине решения. У вирішальній долині. 14 стих, да? Да. Так и есть, да? Решение. Yes. У вирішальній долині. Окей, да, правильно. Вы будете мне, я буду иногда просить вашу помощь. Now, я проповедую сегодня на теме возбудите храбрых. Возбудите храбрых. Когда я 2 дня тому назад хотел знать, о чем мне проповедовать, я, листал Библию и так далее, и хотел знать. Просто я слышал это слово. Ага, тогда не надо поиск. Нашел, у меня уже была эта проповедь какой-то полгода тому назад. Но я не знал, где мне нужно было читать. Но я просто это услышал. Возбудите храбрых. И я знал, что вот это храбрые Божьи собраны здесь в эти дни. Аминь. И Господь очень что-то делает с нами, друзья. Но заметьте себе, что это слово не есть это не слово разбудить. Это слово не есть слово поднимите. Это редкое слово. Но это русское слово. Это русский язык. Возбудите храбрые. Можно более грубые формы сказать. Но это понятно нам, как проповедники. Правда? Итак, тема называется «Возбудите храбрых». Но что происходит, и о чем мы только что читали? Что это такое? Я хочу исповедоваться, что, наверное, много раз я читал это место Писания, и вообще Иоил, но я не видел настолько, что то, что мы сейчас будем слушать. И Бог действительно очень нам говорит особенным образом.
Друзья, то, что пастор Дима говорит, когда мы делали пожертвование, это конкретное пророческое слово. Бог очень посетит нас. Мы живем в особое время. Это есть время посещения земли. Помните, в Исходе, 19 глава, Бог пришел к Моисею. Он говорит, что приготовь людей народа. Освети их сегодня и завтра, и на третий день я посещу вас. Иисус говорил, как это было в дни Иона, что он был в Шреве какие-то 3 дня. Так и будет в те дни, когда Сын Человеческий будет 3 дня в земле, и на третий день воскреснет. Мы живем в дни посещения. Это последний век, который мы вступили, друзья, будет особенный век. Мы еще не видели. То, что глаз еще не видел, то, что око еще не слышало, это есть то, что наш любящий Отец приготовил для нас. Мы живем в день славы. Мы живем в день особого посещения неба земли. И вы помните, что 3 дня приготовьте людей сегодня, завтра, и на третий день Иисус Христос воскрес на третий день. Что это говорит нам? Псалом 89 написано: один день перед лицом Господа, как 1000 лет. 1000 лет, как один день. Мы прожили, друзья, первое тысячелетие. Первый день прошел. Мы прожили, друзья, второе тысячелетие. 2000 год. Со следующего года уже не будет уже 1900. Это уже будет третье тысячелетие. Если 1000 лет для Господа это один день, то мы вступаем с вами в третий день. А на третий день, я приду к вам, приду посреди вас, посещу вас. День особого посещения. День особого посещения. Это третье, если вы жили и дожили до нового тысячелетия, о котором мы говорим сейчас, то это не может быть случайно. Вы не попали в этот век случайно. Если вы живете сейчас, вы люди предназначения. Однако, самая большая трагедия, это не то, что люди, которые умерли и не дожили. Если они умерли, то хотя бы у них нету excuse, у них нету, я забыл. Извинения у них нет. Оправдания у них не будет. Потому что у них нет, они, то есть у них есть извинения, у них есть оправдание, что они умерли до 3-го тысячелетия. Но мы живы. То, что больнее и может быть более больно, чем смерть прошлого тысячелетия, это жить сегодня и не знать то, что происходит сегодня. Это намного больше трагедия. Больше трагедия, чем если бы мы умерли в прошлом году или 2 года тому назад. Слишком много людей живы сегодня в веке церкви. И они не знают об этом. Не открыто им. Мы живем самые ответственные из времен. Этот век будет особый век. Это будет совсем другой, то, что око не видела. То, что ухо не видела. Амахасикете, мохоса, канде, макатике, мусобая. Даже то, что написано в Деянии апостолов, говорит Господь, это будет как стартной пункт для того, что Бог будет делать последнего времени. Это будет как начальный пункт. Это будет как пример для сравнения. Но то, что Бог сделает напоследок, намного будет выше и больше того, что Он делал в начале. Бог не уменьшается. Бог идет вперед. Бог увеличивается. Бог не идет в минус. Бог не идет в умножение. И то, что Он будет делать среди нас, и
ради нас, и для своего народа, прежде чем он пришел и собрал эту церковь, это то, что он сделает нечто больше, чем то, что он делал в начале. Потому что написано, ибо конец дела должна быть лучше, чем его начало. Это конец дела. У Бога есть дела. Он строит свою церковь. Он проявляет свою славу. Но, друзья, это дело, у этого дела конец его будет намного больше, лучше, славнее, чем начало его. Аллилуйя. И это есть его посещение, это есть день его посещения. Особые движения будут в церкви, которые мы даже не догадывались с вами. Будут проявления Бога через людей, как мы не видели. Мы опять увидим благодать Божья, которая зайдет так могущественно и мощно среди сосудов, которые предоставят себе святые сосуды на употребление Господина. Он будет их наполнить и доверить их могущественно, что опять, друзья, люди опять будут ходить по этой земле. И люди увидят их и начнут ахнуть о том, что неужели это так? Кто эти люди, которые пришли в силе и могущественно? Кто эти, которые, очевидно, были с Иисусом? Они не грамотные, они не образованные, но это деяние апостола будет повторяться еще раз. И это не будет только в одно или два места. Это будет по всей земле. Когда Бог находит и соберет, и возбудит своих храбрых, наполнит их собою. Они будут знать и жить, они будут знать Творца, они будут знать Иисуса. Для них служение уже не будет авторитет. Служение и слава служение, богатство служение, blessed служение уже не будет для них стремление. Это уже не будет для них восхищение. Это уже не будет для них самоцель. Самоцель единственный, который будет для них, это та же самая самоцель, которая была у Павла, чтобы познать его и силу его воскресения. И, друзья, Бог приводит нас в этот век познания, век, который Бог будет открыться нам, как мы его еще никогда не знали. И когда Бог найдет таких людей, в любой стране мира, которые не хотят ничего знать, которые не хотят наполниться всякими гадостями, религиозного мира, которые не хотят наполниться славой, которую даем друг другу, которые не захотят наполниться никакими человеческими деньгами или влияниями или авторитетами, но которые скажут: Господь, я только хочу лишь Тебя одного знать. Ты единственный, кто мне интересно. Ты единственный, кто меня интересует. Господь, наполни меня собою. И Господь найдет таких людей. Он возьмет их и сделает их наизнанку. Он наполнит их внутри и закроет их обратно. И когда они будут ходить, люди будут удивляться. Это кто ходит? Духи или люди? Нет, это люди, которые познали самого Духа Божьего. Аллилуйя. Это не сказка, это не красивая проповедь, это будет. И я это уже вижу, как люди в плоти и крови входят, перешагаем в это тысячелетие. Алло! С каждым времени идет новое движение. Происходит switch. Переключение на другой уровень. Происходит перестройка, переключение на другой мир, на другое измерение. Это совсем другое измерение. Это век не может просто пройти незамеченное. И мы будем продолжать делать то, что мы делали до того. И будем продолжать делать. Вот так, как религия стала религией. Вот так, как православие стало православие. Так, как баптисты стали баптистами. Так и протестанты стали протестантами. Но мы должны иметь уши слышащие и око видящие, чтобы видеть, куда он идет, и идти вместе с ним на его направление. Вот почему Бог собирает нас. Чтобы мы знали, что это есть век особый. Это не то, что было. Он говорит: подготовь моего народа. Первый век, первый день, второй день, и на третий день. Это уже третий день. Эти все предыдущие веки были веки подготовки, друзья. Я вижу изменения в себе. Я вижу изменения в своей проповеди. Я пришел к своим пасторам однажды, я им сказал: слушайте, вам придется выбрать все ваши конспекты. Не потому что не нужно будет вам, что-то там будет нужно.
Но не делайте все, как ищите новые откровения. Ищите Христа Иисуса через вас, который будет проявляться. Ищите личности Христа. Он начинает являться уже людям сейчас. И это не сказка. Вот брат Дима только что говорит, что сейчас тоже люди идут в магазин. Они стоят в очередь. И люди, которые стоят впереди и сзади, начнут плакать. И никто ее не знает, что это жена пастора. Чего вы плачете? Я не знаю, кто вы такой. Вы верующий или не верующий, но мне хочется покаяться в своих грехах. И тут люди поворачиваются, мне хочется покаяться в своих грехах. Что это такое? Дух Святой. Дух Святой будет ходить в людях. Иисус Христос будет ходить внутри нас и вместе с нами. Написано, что они ходили, проповедуя Евангелие повсюду. Бог, Он ходит с ними, подкрепляя. Дела их, слова их, сюда сами знамениями. Он будет с нами ходить. Вот теперь, в этом веке, мы будем знать значение Его имени Иммануил. Потому что мы, без слов, будем демонстрировать этому миру, что с нами Бог. Мы будем демонстрировать без слов этому миру, что с нами Бог. Он проявит себя как Иммануил, как никогда больше. Мы будем говорить, это то же самое будет, что Он говорит. Мы будем действовать, это будет синхронно с Его действием. Аллилуйя. В этом была секрет, тайна успеха Иисуса. Он говорит, я ничего не делал, пока я не увижу Него. Он дублировал действия Отца. Во время уже пришло, друзья, когда Господь начинает находить людей, которые не будут говорить по уму, по человеческому разумению, но которые будут начинать дублировать то, что они видят в духе. И счастье наполнит нашу землю. И Господь, и мы сделаем огромный урожай для прихода царя. О, царь грядет, царь придет, царь придет. И Он ждет, когда народ его будет готов во благолепии святыни. Но, друзья, мы собраны, чтобы сказать, мы будем готовы. Мы будем готовы. Мы будем готовы. Благосвятыни, а мы благолепии святыни. И в день Его силы мы проявимся во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Well, это место Писания, которое мы читали, именно об этом речь идет. Речь идет здесь, и 9 стиха давайте будем читать с вами. Окей, все то, что я говорил, давайте сначала я это вам подтвержу, что Бог посещает землю. Бог посещает землю. Псалом 49 Псалом. Бог посещает землю. Посещает могущественно. 1-2 стихи. 49, 1-2 стихи. Бог богов, Господь, возглаголал и призывает землю. Видите, Господь посещает землю. Он возглагал, Он уже говорил, Он высказал, Он призывает землю. Вот Его деятельность в эти часы. Господь призывает кого? Землю. Я говорю, Он призывает кого? Господь уже бросает невиданные вызовы этой земли. И вы знаете, самое интересное не это. Самое интересное, через кого Он собирается это делать. Потому что написано, Бог богов, Господь возглавлял и призывает землю от восхода солнца до запада. То есть никто не избежит этого посещения Божьего. Я говорю, никто не избежит. Я говорю, никто не избежит. Но откуда же Он собирается все это делать? Где сиделище Его силы? Где сиделище Его силы? Где скипетр, где скипетр Его мощи? Где скипетр Его мощи? 2 стих. Сиона маките мунду. Конечно же, мы знаем, согласно Евреям, 12 глава, 22 стих, что Сион – это церковь. Сиона, который есть верх красоты, является Бог.
Однако позвольте мне вам сказать, что Бог не призовет землю и не посетит землю, если прежде Он не посетит церковь. Вот мы сейчас находимся в этом промежутке. До посещения Его земли, Он теперь особенным образом хочет ремонтировать церковь. Реставрировать церковь. Он починает церковь. Он посещает церковь особенным образом, чтобы восстановить церковь, чтобы посетить церковь, чтобы избрать и очистить церковь для посещения земли. Потому что какая бы ни было Божье желание, чтобы Бог не желал дела на земле, написано только от Сиона. Господь возгремит, призови землю откуда? Сиона. Откуда? Сиона. Отсюда Бог. Вот почему Он посещает нас. Вот почему Он должен готовить нас. Вот почему Он призвал нас сюда, чтобы возбудить храбрые свои. Мы будем возбуждены во имя Иисуса Богом. Мы будем разбуждены, подняты Богом именем Иисуса. Дойдет до нас Его зов именем Иисуса. Мы услышим, и мы начнем жить по вызову Его. Во имя Иисуса Христа. Вот теперь, когда это уже понятно, что то, что Бог хочет делать, это посетить землю, то давайте теперь вернемся к Иоилу, откуда мы начали. 3 главе. И теперь мы будем разбирать эти стихи, которые такие сложные, непонятно. Для меня суть жизни, она казалась противоречащей место Писания. Но я хочу также вам сказать, что это проповедь для пастырей и для служителей. Так что если вы здесь, и вы, может быть, только попали случайно, хочу предупредить вас, что это будет сложная проповедь. Но я уже молился, мы уже молились сейчас вместе, чтобы Господь сам подал нам Его Слово. Чтобы Он раскрыл Его стол перед нами. Аминь. И Он это сделает. 9 стиха, Иоил. Провозгласите об этом между народами. Приготовьтесь к войне. Мы находимся в периоде подготовки. В периоде провозглашения это всем народам. Бог сейчас дает особые откровения, которые дает нам видеть то, что Он собирается делать. Видите, написано, что Бог ничего не сделает, прежде чем если Он не скажет прежде своим пророкам. У Бога есть глаза в церкви. И Он дает им видеть на период, чтобы потом это провозглашать для всех. Провозгласите об этом между народами. Приготовьтесь к войне. Возбудите храбрых. Пусть выступят. Поднимутся все ротоборцы. Перекуйте орала ваши на мечи и серпы ваши на копья. Слабый пусть говорит: я силен. Здесь речь идет о том, чтобы собрать народа Божьего от всего народа, от всей нации. Написано, провозгласит об этом не просто где-то, но провозгласит об этом все народы. 9 стих говорит, провозгласит об этом все народы, приготовьтесь к войне и возбудите храбрых. Это то, что Бог делает. Бог собирает нас, чтобы возбудить нас. 10 стих. Перекуйте орала ваши на мечи и серпы ваши на копья. О чем это говорит? Речь идет о том, вроде бы мы говорим о пробуждении и о посещении, которое будет. Но Бог говорит, приготовьте не просто к жатве, написано, приготовьтесь к жатве, но потом приготовьтесь к войне. Как это понять? Истина в том, что прежде чем сможет быть какая-нибудь жатва по-настоящему, вы, конечно, знаете, что жатва – это урожай, это много чего. Не бывает жатвы без войны. И никому еще не удалось
избежать этого. И мы не избежим. Если вы ожидаете настоящую жатву, ожидайте настоящей войны и гонения. Я могу рассказать о себе, каждый из вас может рассказать о себе, даже депутат Шушкевич может рассказать о себе. Любой, чтобы достичь до славы, вершины, ты пройдешь через какие-то долины. Поэтому говорится об этом, 10 стих, что перекуйте орала ваши на меши и серпи ваши на копье. Но заметьте себе, во что он призывает нас превратить и наши орала, и наши серпи. То есть оружие, в принципе, и серпи, и орала это оружие урожая. Но он говорит, пока все ресурсы, которые вы готовите сейчас, чтобы собирать урожай, все то, что у вас есть, все ваши ресурсы, превратите их все. Тут написано в копья и мечи. Но а копья и мечи небольшой разница между ними. Правда? То есть превратите мечи. Что такое меч? Мы знаем, что меч – это Слово Божие. Ефесянам 6 глава написано, это единственное оружие, которое там перечислено, из которого там перечислено Ефесянам 6 глава, которое является наступающее оружие. Оружие наступления. Меч. Так что он говорит, все то, что у вас есть, вы пока ожидаете пробуждения, первый шаг, согласно этому местописанию, это подготовиться к войне. Но чтобы выиграть эту войну, вам надо уделить внимание себе, самому себе. Написано, внимайте себе и стаду, который Господь вручит тебе. Прежде чем тебе внимать стада, ты должен сначала внимать себе. Потому что если тебя враг уберет, ты ни о каком стаде речь не идет. Поэтому прежде чем война, пробуждение придет, будет война, мы имеем мудрость Бога. А что значит мудрость? Написано, что у мудрого глаза у него в голове. Его. Если глаза наши в голове наши, мы должны видеть наперед. Что видеть? Видеть о том, что всякий раз, когда пробуждение приходит в любую страну, в любой территории, мы слушаем это. Мы говорили об этом все время, Украина, это наше время, это особое время. Но знайте также, что это пробуждение не будет, если сначала Господь не позволит своего рода давление атаки и своего рода какие-то войны, которые затрясет вас. Но потому что глаза мудрого в голове его, поэтому Бог дает нам видеть заранее, как нам готовиться, чтобы даже если придут эти войны и неприятности, чтобы мы не были разрушенными, чтобы мы не были побежденными, чтобы мы при этом могли знать уже, быть готовы, прежде чем придут неприятности. Когда она придет, мы уже знаем, что делать. И что Бог говорит нам делать в подготовке к войне? Превратить то, что мы сейчас думаем, что нам надо использовать для урожая. Обычно мы только восхищаемся и радуемся, что будет пробуждение, и ждем, и думаем, превратить все это время, все эти ресурсы, которые ты сейчас думаешь наслаждаться, преврати их в том, чтобы готовить только одно оружие, чтобы готовить меч. Приготовь, собирай, сделай каждому твоему члену, каждому прихожану твоей церкви, преврати в их руки обоюдоострый меч. Почему это важно? Потому что когда война наступит, если они окажутся без меча, их убьют. Помните, Иисус говорил, что было время, когда я послал вас, что я сказал, не берите ничего с собой, ни сумку, ни деньги, ничего. Но теперь я вам скажу, если у вас даже есть сумка, продадите ее и купите меч. Иисус знает, что прежде чем наступит слава, наступит война. Не бывает урожая без войны. Поэтому, что это значит? Меч. Меч – это Слово Божье. Это должно быть время, когда мы
сосредотачиваемся, согласно, Евреям 4:12, написано, что Слово Божие, ибо это как меч обоюдоострый, который разделяет между суставами и так далее. То есть Слово это то единственное оружие наступающее, которое может вывести нас к победе, когда придут неприятности. Поэтому Иисус говорит, чтобы его ученики взяли Слово. Поэтому, но это еще даже не самая главная причина. Мы должны вооружать наших людей Словом. Друзья, Слово, написано, что когда Слово становится плод, видите, написано, что ибо Сын Божий, Слово было с Богом, а был Бог и так далее, ходил среди нас, ходил в свете и так далее. И это Слово было полно истинной благодати. И стало плотью, это Слово стало плотью, которое наполнено истинной благодати. Но, пока Слово не станет плотью, истина и благодать, содержащаяся в Слове, не становится вашим. А эти есть две вещи, которые нужны для победы на войне. Поэтому мы даем и вооружаем своего народа, своих людей истинной благодатью, так, чтобы, словом, так, чтобы, когда война придет, это слово становится плотью, и они владеют. И они при истиной и при благодатью, чтобы противостоять всякие давления. Но это не самая главная причина. Самая главная причина, почему именно в меч нужно превратить серпы и орла и так далее. Это из-за причины, которая написана в книге Откровения, и которая еще и написана до того, Исайя 11:4. Исайя 11:4 там написано, что он убьет нечестивого словом уст своих. Это единственное оружие, которое способно убить и привести нас к победе, когда неприятности и проблемы. Поэтому, если вы есть пастор, если вы есть служитель, мы проповедуем сегодня на теме «Возбудите храбрых». Вы не сможете возбудить храбрых, готов за пробуждение. Это будет иллюзия для вас. Мы будем говорить пробуждение, и вы будете думать, как это ко мне дойдет. А я жду пробуждения, у меня проблемы, неприятности. Вы будете просто, единственный, самый лучший способ. Нету пробуждения, нету урожая без войны. И самый лучший, что вы можете делать, пользу, которую вы можете принести своим людям, это продать другие вещи, поставить другие на второе место, на второй план и вручить каждому меч обоюдоострый. Этим они поразят нечестивого, точно как это сделал Иисус. Окей. Давайте вернемся к Иоила, обратно, так? В этом же 10 стихе, если вы заметите себе, что не только так говорили, что превратить орла в мечи и серпы и так далее, но еще не просто говорится о том, что слово необходимо для победы, не просто говорится о том, что слово необходимо вооружаться, но этот стих заканчивается интересным образом, который составляет меня думать, ну при чем тут этот стих? Представляете себе, как это 10 стих заканчивается? Перекуйте орла ваши мечи и серпы ваши на копья, слабый пусть говорит, я силен. Ну, причем тут? Неужели наша сила? Да? Очень просто, если мы поймем значение же параллели слов Нового Завета, что слово меч, это слово и так далее, дело просто в том, что источник нашей силы, и какой бы ни была слабая церковь, какая бы ни была народ, вы видите, что провозглашает это во все народы, какие бы ни были у нас беднота, экономика, нищета, какие бы ни были у нас, знаете, очень часто мы жалуемся о том, что, у меня нет администрации, у меня нет лидера прославления, у меня нет помощника пастора, у меня нету того, у меня нету другого. Ну, в моей церкви не хватает. Вам так повезло, вот, что у вас столько служителей в вашей церкви. Вам так повезло, а у меня нет.
истина заключается в том, что все, кому вам надо, чтобы построить великую церковь, они уже там у вас. И лидеры прославления, и администраторы. Они там сидят. Они там в зале. Но они не обнаруживаются без Мессии. Без Меса, без Меш, без слова. Это слово находит их и выводит их наружу. Из неизвестности поставляет их на пьедестал. Это слово их находит и ставит их прямо в середине их призвания. Это то слово, которое чем вы вооружаете их, делаете их не слабости силой. Поэтому, когда вы вооружаете своего народа Словом Божьим, именно тогда слабый, даже самый слабый из них становится сильным. Я в нашей церкви сейчас мы имеем другую программу, чтобы мы перестали считать членов, а начинали только считать лидеров. Потому что даже самый слабый должен быть способен сказать вот это. Что я силен. Бог да нам путь превратит Израиля в Мессию. Умеющий ухо, пускай слышит, да? Но речь идет о пробуждении. Потому что тут же в 13 стихе это же серпы, которые мы превратили, копье и так далее, и орла, которые мы превратили в меч, потом, попозже, все равно будет пробуждение. Все равно понадобится серпы. Потому что 13 стих попозже уже написано, пустите в дело серпы. Будет, тогда мы сможем эффективно собирать урожай. Но без войны мы не сможем перешагнуть этот пункт, это важный пункт, это важная реальность, которую мы должны с вами знать и смотреть. 11 стих. Спешите, исходитесь. Слово к народу. Спешите, исходитесь. Все народы окрестные. И соберитесь туда. Помните, что мы говорим? Возбудите храбрых. Бог собирается посетить землю. Он это не сделает без первоначальное посещение куда? Церковь. Он сначала посетит церковь, чтобы что делать? Чтобы собрать храбрых. Чтобы сделать их сильными. Каким образом? Превращая Израиля в Мессию. Так мы говорим об этом. И так говорится о том, что приходите, зовет людей со всего народа, с окрестностей, окрестные, соберитесь туда. И говорит, это уже голос неба. Последняя фраза 11 стиха. И небо отвечает. Соберитесь туда, Господи, веди твои герои. Алло, у Господа не рождаются героями случайно. Герои случайно. Герои у Бога рождаются после того, как они прошли их личные войны. И в жизни, и в служении. И после того, как они распорядили правильно серпы и орла. И после того, как они знают тайны и силы, и важности слова, и они уже вооружены теперь словом, и тогда, конечно же, и самый слабый из них скажет, я силен. Когда только после этой фразы Бог мог говорить, соберитесь. Бог ведет своих героев. Поэтому, когда я вижу людей, у кого какой-то успех, я всегда их даю честь. Вот почему я поблагодарю тех, которые здесь. У каждого генерала армии свои раны. Потому что великие успехи не бывают случайно.
Если вы видите в любом месте успех, особенно великий успех, то за ними стоят великие сражения. За каждым великим успехом стоят великие тайны. Поэтому мы не можем не посчитать того, кого Бог посчитает. Было время, когда нас... Вы не можете быть генералом, чтобы не получить никакой удар от заслужения. Иногда вы попадаете в них, вы побеждаете, но иногда попадается к вам тоже некоторые удары. Прилетают откуда-то. Каждого генерала свои раны. И нужно просто открыть сердце вот так. И ты увидишь, откуда это пятна у вас? Откуда это шрамы у вас? Я не ранее отец сказал, у каждого генерала свои шрамы. Шрамы. Корректируй себя. Свои шрамы. А так он не генерал. Именно таким, которые уже прошли и стали перед Богом и сказали, мы хотим видеть пробуждение любой ценою. Которые видели, что война идет, и стали между танками духа, между духами, между исподним и небом, преисподним и небом, и сказали, мы хотим его видеть все равно. Когда они вот так стоят, все бывает на войне. Но они побеждают, идут дальше. И находят силы в их слабости. В их долине находят источники. И такие потом слушают голос первоначальника, главнокомандующего. Я собираю свою армию. Я собираю своего народа, своего войска. И небо отвечает ему и говорит, соберитесь туда, Господи, веди твоих героев. Мы хотим стать героями пробуждения, друзья. Почему Бог посылает нам послание: возбудите храбрых. Возбудите храбрых. Возбудите храбрых. Пускай наполняет ваше сердце, ваш дух, желание стать героями пробуждения. То люди, которые оставят свои следы в истории. Пускай ваши сердца горят желаниями быть людьми веры, которые оставят свои памятники на земле. За собой потом. Бог собирает своих героев, храбрых. Но прежде чем он назовет храбрых героев, раньше они были храбрыми. Теперь он называет их героями. Прежде чем это произойдет, будет война. И будет. И то, что нас даст победу в этой войне, это то, что дал Иисус победу. Из уст его вышло слово, которое поразило лукавого, нечестивого. Давайте я вам покажу это, докажу это место. Михея, 4 глава. Михея. Четвертая глава. С 10 по 13 стихи. Давайте с 9 стиха. Читайте, пожалуйста, мне.
на украинском, а потом на русском. Михея 4:9. Тепер нащо здіймаєш ти окрик? Що в тебе, чи в тебе немає царя, чи ж загинув твій радник, що ти корчишся, мов породілля? Вийся та корчся, о дочко Сіону, немов породілля, бо тепер вийдеш із міста Yeah. та перебуватимеш у полі, і прийдеш аж до Вавилону, та будеш ти там урятована. Так. Там Господь тебе викупить з рук твоїх ворогів. Так. Дальше. До 13. А зараз зібрались на тебе численні народи, говорячи, нехай він зневажений буде, і нехай наше око побачить нещастя Сіону. Та не знають вони Господніх думок, і не розуміють поради Його, бо Він їх позбирав, як до клуні снопи. Вставай та молоти, дочко Сіону, Yeah. бо я ріг твій залізом учиню, а копита твої вчиню міддю, і ти розпорошиш численні народи, та вчиниш закляттям для Господа справедливий їхній зиск, а їхнє багатство владиці всієї землі. Бошу. Хобохосикая. Пускай это пророчество исполнится для вас во имя Иисуса. Но я прочту на русском, чтобы 9 стиха. Для чего же ты ныне так громко вопиешь? Может быть, есть такие, которые как раз находятся в этом периоде своего служения, что плачут. Разве нет у тебя царя? Или не стало у тебя советника, что тебя схватили муки, как рождающую? И я хочу вам сказать, что Бог задает этот вопрос риторическим, зная или утверждая косвенно ему, что чего ты кричишь, разве ты не в курсе, что у любого рождающего должна быть боль и схватки. Чтобы мы могли рожать пробуждение, друзья, мы не избежим нашей боли и схватки. Поэтому я говорю про шрамы и пробуждение. При каждом роде, есть свои боли. И кто хочет по-настоящему видеть пробуждение, не должен никогда легкомысленно относиться к этому. Вот почему мы превращаем терпение в мужчин, чтобы были готовности, когда произойдет время нашего рода, испытания. И Бог ожидает, что это будет. Для него это норма, чтобы рождающая кричала от боли. Поэтому он говорит, не кричи, не возмущайся. Это порядок вещей. Поэтому и говорит в 10 стихе, страдай. Это Бог говорит. Есть некоторые харизматы, которые нам скажут, что страдание это уже не для Нового Завета. Да. Страдай и мучься болями до Сиона. Потому что кто-то думает, что может не нам говорить, что он на тебе написал. До Сиона, чтобы мы не перепутали. Там написано адрес конкретно. Страдай и мучься болями до Сиона, как рождающая. Ибо ныне ты выйдешь из города, и будешь жить в поле, и дойдешь до Вавилона, там будешь спасена. Спасение на поле сражения, друзья.
Если мы боимся выйти на сражение, если мы боимся выйти на фронт, мы не должны думать, что мы спасемся дома. Самолеты теперь в настоящее время летят. Бомбежку с неба. Так что мы не должны бояться этой боли. Мы не должны бояться этих вызовов. Мы не должны бояться этой войны. Но мы должны идти на фронт. Там ты выйдешь. Ты выйдешь на поле. Ты выйдешь на поле. Ты выйдешь на поле. Там ты будешь спасена. В чем дело. Оставаясь дома, делая свое дело как-то, это все равно не гарантия спасения. Там будешь спасена, там искупит тебя Господь от руки врагов твоих, именно на сражении. А теперь собрались против тебя многие народы и говорят, да будет она осквернена. Народы собрались, они хотели осквернять народа Божьего, церковь Божью. И да взглядится око наше на Сион. Они хотят настремить свое око на Сион, уничтожить Сион. Но посмотрите, они видят уничтожение Сион, они идут разрушение на Сион, и что Бог видит. Теперь, представляете себе 11 стих, отметьте себе внимательно. Собрались против тебя, не за тебя, а против собрались. Многие народы, не один, многие, и говорят, да будет она осквернена. Это враги конкретно. Они хотят посрамить церковь. И что Бог говорит? Но они не знают мысли Господних. И не разумеют совета его, что он собрал их, как снопы, на гумнию макатикете. Мурия, Мукобобобо, Масанти. Именем Иисуса Христа. Твоя проблема, через которую ты сейчас проходишь, так и превратится во имя Иисуса. И все, которые собрались против вас, чтобы уничтожить, или посрамить, или осквернить, именем Иисуса, Духом Божьим, они будут превращены в снопы, которые вы соберете. Вся своего во имя Иисуса. И я говорю это не от второго уст, не от вторых уст, или что, это есть то, что мы пережили. И мы знаем, что это правда. Бог верен своему обетованию. Вот так и Бог говорит. Они не знают его мысли. Но проблема не только в том, что эти люди не знают мысли Господа. Проблема в том, что и мы порой не знаем его мысли. Почему Бог допустил, чтобы на меня шли эти враги? Почему Бог допустил такое гонение на меня? Почему? Где Бог? Я уже молился, постился, ничего не помогает. Когда враги не знают мысли Господа, это полбеды. Настоящая беда. Это так, когда Сион, и дочь Сиона не разбирается в том, что Бог собирается делать. Не плачем. Вот почему Бог говорит, чего ты плачешь? Ожидаешь ли, что женщина родит без боли или что ли? Потому что ты не знаешь мысли Господа. А если бы ты знал, ты бы знал, что это норма. Перед урожаем. Поэтому там, где мы читали Иоил, так и написано там. Приготовься сначала к жатве, потом тут же приготовься к войне. Подсказка Божья. Но Бог говорит, что чтобы ты знал, что Бог превратит их, как снопы собранные на губню. Поэтому как только что кто-то начал выступать против вас, все, начните аплодировать и радоваться. Это у него подобное переживание сейчас.
Я бил него в городе, я уехал на второй, я еще даже не уехал, я еще бил там на последний день, уже пришли с органа. И до сих пор гонения идут. Но это потому, что Господь приготовил, чтобы быть на губне, под приготовленные. Вот, слава Богу, что Владимир Григорьевич тут. Он, иногда, президент наш, и другие знают, через что нам пришлось пройти. И наша проблема не потому, что мы не угодили Богу. А наша проблема была из-за того, что мы угодили Богу. Поэтому все начали атаковать. Вот как написано, собрали все народы, чтобы осквернить. Люди, которые воевали против нас, они не только больше нас по физическим меркам, но они, это те люди, которые разгоняли и выгнали из страны великих людей, которые разоряли фирмы, которые, это сильнейшие структуры. Но когда Бог за нас, Он знает, что Он хочет. Он превращается в это самое для нас, в снопы на губны. Поэтому, когда придет на вас, когда кто сейчас переживает какое-то гонение, либо со стороны верующих, или со стороны... Потому что у меня лично, когда пастор какой-то начинает атаковать меня, или говорит против, либо православный, либо баптисты, либо неважно какой, как только что они начинают говорить, даже если я не услышу, у себя в комнате, может быть, или кому-то, как только что они начинают это говорить против меня у себя в церкви, откуда, я знаю об этом, вы знаете откуда? Потому что тут же люди начинают из их церкви переходить ко мне. Это моя подсказка. Баптисты, я только так и я знаю. Я потом спрашиваю, он говорит, мы слышали такую вещь, да. И урожай ждет вас. А если это власть, 100%. Бог дает вам территорию. Почему? Потому что Бог говорит, если собрались народы против вас, и говорят, что они хотят осквернить вас, Бог говорит, в это время, что вам нужно делать? 13 стих. В это время стань и молоти. Вот так. Вот так вот. Вот так вот. Стань и работай себе на урожай. Потому что нету жатвы без войны. Когда мы видим войны, Бог видит снопы. Когда мы видим войны, Господь видит губни. Когда мы видим сражение, Господь говорит, ну что ты плачешь, стань и молоти. В общем дело. Поэтому, когда начали так атаковать нас, знаете, что мы делали? Я открыл новое служение в церкви. Да, молотиное. Евангелизационная группа для высокопоставленных. Сделали хороший фильм, начали крутить и начали посылать каждому из них подарок. Книги, депутат передавал книги и так далее. Письма. Они напомнили нам, что пора молотить. Каждый раз, когда кто-то поднимает голос против вас, это подсказка от Бога. Какой? Молоти, дорогой, не спи. И не кричи, и не плачь. Стань и молоти до Сиона. Ибо я сделаю рог твой железным, и копата твои сделаю медными, и сокрушишь многие народы, и посвятишь Господу стяжания их и богатства их владыке всей земли. Стяжания их и богатство их. Не пропусти это богатство. И богатство. Когда начали атаки на нас, наша церковь была 3000 человек. Это возмутило их.
a dit moi je te vote, Kodonsko i sili Afriki sposo. On zna kak brati kšodne magi. No kada je to все атака началась, я тоже как редал, как тут написано, плачешь. О, Господи, что делаешь? Ну, видишь. Мало ли, что твои враги не поняли мысли Господа, и ты тоже детский сад. Слава Богу, что он видит все наперед. И на все у него есть свой ответ. Если мы ходим правильно. И вы знаете, в конце концов, когда эта проблема смягчилась в прошлом году, нас было 6 тысяч человек. Когда мне дали визу, в этом году, в начале года, нас было 8 тысяч. Как 5 апреля, 6 апреля, или 5 апреля, или 6 мне дали вид на жительство. Когда я получил вид на жительство, только в этом году нас было 8 тысяч. Сейчас 10 тысяч ходят на служение, а на домашней группе каждую неделю приходит, отмечаются 15 тысяч человек. Так что, молодцы. Встань, молодцы. Меня искали. Я никогда не искал рост в церкви. Это догоняет меня без моего участия. Я еще не проповедовал евангелизацию, с того, как наша церковь началась. Ни одной. Я ищу его, а он делает то, что нужно. Но когда вы угождаете Господа, тогда ожидайте войну. Но если вы будете подготовленными, Он превратит те, которые восстали против вас, в снопы для вас. Во имя Иисуса Христа. И это именно об этом и говорится также в Иуила, откуда мы читали. Вернемся туда, пожалуйста, 3 главу. Помните, что в 11 стихе, который мы читали последний, там написано, что соберитесь туда, Господи, веди твоих героев. То есть Бог говорит, что Бог ведет своих героев туда, куда люди собраны, после того, как слабые уже сказали, мы укреплены, мы сильные. После того, как война уже были, они уже укрепили словом. Поэтому Господь соберет их после того, как своих героев. Для чего Он собирает их? Для чего Он собирает народы? 12 стиха мы будем читать дальше. Пусть воспрянут народы и не зайдут в долину Иосафата, ибо там я воссяду. Он собрал их. Не просто куда-то, он говорит, веди, туда веди, Господи, твоих героев. Куда? Это важно, чтобы мы знали куда. Бог ведет своих героев на долину Иосафата. Пусть воспрянут народы и не зайдут в долину Иосафата. Что там? И что такое долина Иосафата? Ибо там я воссяду, чтобы судить все народы. Отовсюду. Долина Иосафата буквально обозначает долина суда. Серьезное место, друзья. Но 13 стих говорит дальше. Пустите в дело церкви. Не понял. Как это только ты собираешь их на долине суда? Иосафата. И там же. Ты говоришь им пустить на дело церкви. Церкви же это для урожая. Какой может быть урожай в долине? Бог донесет до нас то, что Он имеет в виду. Пустите в дело церкви, ибо жатва созрела. Идите, спуститесь
и потащила полна, и потащили я переливаются, потому что злоба их велика. Друзья мои, долина Иосафата – это место суда, но не над народами. Над народами, вернее, но не над людьми. Долина Иосафата, представьте себе, что он говорит, Бог сам говорит, что я воссяду, собери моих членов сюда, моих героев сюда. Только герои Божьи, люди, которые прошли войны, и которые назначены словом, только они могут сидеть или стоять вместе с Богом в долине Иосафата. И почему так? Потому что долина Иосафата – это то место, где, я вам другое место писания потом доведу, пока все по слову. Долина Иосафата – это то место, где Бог провозглашает суд и проклятие над народами. Вернее, вы, конечно, знаете, если мы говорим над народами, как тогда понять? То, что Бог говорит, что Бог, мы знаем, что Бог любит людей. Он любит грешников даже. Но Он ненавидит грех. Так что, когда речь идет о суд над народами, речь идет о суд над суде над господствующими духами в этом народе. Так что, когда люди нам говорят сейчас, что это Бог послал Чернобыль, чтобы суд на Украине, они не поняли Бога. Бог может это использовать, но это дьявол послал Чернобыль. Бог упражняет суд, и я потом все это, он делает суд над духами, которые правят и делают этого народа быть таким, как он есть, которые держат народа в рабство. И долина Иосафата есть это место суда. Однако же, помните, о чем мы говорим? Прежде чем Бог посетит землю, посетит церковь. Он все это посещение, о котором мы говорим, все то, что мы говорили до сих пор, это посещение, речь идет о посещении церкви. Он готовит церковь, чтобы потом он мог произнести суд над народами. Однако же, кто из вас знает, что согласно то место, которое мы читали в Псалом 49, 1 и 2 стихи, что именно Сиона возгремит Господь. И даже это, Иаил 3 глава 16 стих, что написано, именно Господь возгремит откуда? Именно Сиона. Вы помните Псалом 109 Псалом, 1 и 2 стихи, по 3 стихи. Там написано, Господь говорит Господину моему, присядь, одесную мою, пока я не делаю все враги твои под ноги твои. И говорит тут же, Сион. Именно от Сиона выйдет Жезл. Бог не может ничего сделать больше на земле, как только через Сион. Сион есть его надежда. Церковь есть его надежда. Вот почему он сначала приходил в церковь и работает над церковью. А потом подзывает к себе своих героев, испытанных, подготовленных, чтобы они вместе с ним поднялись и пустили в долине суда, что же там нужно делать в долине Иосафата. Что там нужно делать? Бог говорит, что я там присяду. И оттуда произнесу суд. Но кто из вас знает, что суд он произнесет через Сион. Вот почему он собрал их. Чтобы эти испытания могли стать вместе с ним. Чтобы через них произнести суд. Над кем? Над людьми. Нет? Над народами. То есть, над тем духом зле и злобы. Помните, конечно, это не надо доказать, что Ефесянам 6:12 написано, что наша брань не против крови и плоти. То есть, это брань, наша брань, это брань Господа, но это через нас он будет делать брань. Это наша брань. Это наша брань.
так, мы будем произнести, и он будет осуществлять. Правда? То есть он говорит, что наша брань не против крови и плоти, но против духов, против наших властей и мироправителей, мира сего, и духов злобы под небесным. Духов злобы. Так что, когда Господь произносит на долине Иосафата, это есть та долина, я предупредил вас, это сложная проповедь. Но я проповедую пасторам. Это есть та долина, откуда Господь произносит суд над народами, когда Он хочет сделать пробуждение. Но Он это не делает сам. Потому что если бы Он мог это делать сам, Бог больше нас хочет пробуждение везде. Но пока Он не находит людей, Он ничего не может делать. Поэтому Бог собрал нас, друзья мои, чтобы мы могли подняться с Ним. Это не случайная конференция. Бог собрал нас сюда, чтобы мы могли подняться вместе с Ним на гору Господней. Чтобы мы могли потом затем с Ним спуститься в долину Иосафата. И чтобы мы могли оттуда совершить суд над Украиной. И разрушить духов злобы. И я вам докажу это именно там, в этом же месте Писания. Иоил, там же 3 глава, вы увидите, что речь идет именно злобы. По-украински, считайте, пожалуйста, 13 стих, а? Ну, 12 и 13 стихи. 12 и 13 стихи. Что такое долина Иосафата? Нехай збудяться і зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло. Приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються, бо зло їхнє розмножило. Заметьте себе последняя фраза там. На русском, я не знаю, почему они злоба тут написано. Но может быть, тоже самое слово. Но по-русски мне нравится, по-украински нравится больше. Ибо зло их велика размножилось. Во. Помните, что мы говорили Михея, мы видели этот принцип. Что когда народ со злостью собирается против церкви, Бог видит, снопы, Бог видит снопы, Бог видит урожай. Когда люди готовятся к войне против церкви, Бог видит урожай. Михея, 4 глава. Но и тут же тот же самый принцип. Здесь Бог собрал своих людей в долине Иосафат для суда. Над чем? Над духом злобы, который умножалось в этой стране, на той земле. Бог видит это зло, и Бог собрал своих гигантов, своих генералов, чтобы они произносили суд. И я потом вам покажу, почему мы произносим суд над духом злобы. И что такое духом злобы. И почему мы должны это делать. Без этого не бывает пробуждения. Видите, он сначала собрал людей на долину Иосафата в 12 стихе, и потом и говорит им зачем в 13 стихе, потому что злоба их умножилась. И потом тут же им говорит им в 13 стихе, что пустите дело в серпе, ибо жатва зазрела. Идите, спуститесь, ибо тащила пона, и подтащила преливаются. С одной стороны, вроде бы зло умножается. Помните, когда люди видят, они собираются на сражение против церкви, Бог видит жатва. То же самое здесь. Когда зло умножается в народе и в стране, это не время трагедии для церкви. Это не есть время, когда церковь должна плакать. Это есть время божественного разумения. Мы должны видеть в это время в духе. Мы должны начинать слышать в это время в духе. Мы должны начинать видеть Божье, то, что Бог видит. Мы должны начинать получать откровение и разумение. Что Бог – это сигнал для нас, что Бог хочет, собирается делать что-то в нашем городе. Когда воровство увеличивается,
убийство увеличиваются, беззаконие увеличиваются. Это самое, это подсказка, когда атака на церкви, на верующие, это подсказка. Поэтому Бог говорит, что в это время соберитесь со мною на долине Иосафата, ибо я вижу жатву, я вижу тошила, которые переполняются, я вижу под тошила, которые переливаются. Поэтому соберитесь со мною на место суда над народами, чтобы совершить суд над злом. Что такое совершить суд над злом? Ефесянам 6:12. Наш Абрам. Какой там категории духа последний? Это в 12 стихе. Это самый главный. Дух зла. Точно таким же образом, как мы говорим, Бог есть кто? Любовь. И он побеждает мир через добро. Точно таким же образом, дьявол есть зло. И он побеждает мир через злобу. Через зло. То есть, как мы говорим, что Бог есть добро, Бог есть свет, Бог есть свет. Это любовь, так и дьявол. Дьявол есть зло. Все. И через зло он правит. Это самая высшая категория. Поэтому, когда прежде чем могло быть по-настоящему всеобъемлющее пробуждение, и вы знаете, то, что мы говорим, вам придется еще слушать, вам придется слушать, переслушивать эту проповедь много раз. Чтобы вы могли не просто разуметь даже эту проповедь, но чтобы вы могли практиковать. Пока вы не начнете упражняться, нету действия. Видите, Бог вынужден собрать их на долине Иосафата. Пока народ его не поднимется туда к нему, он не может произнести суд над злобой. Над духом злобы. Так что Бог очень важно произнести суд над духом злобы. И откуда я это вижу? Откуда? Где это написано в Библии? Откройте вместе со мной Захария, 5 главу. Вы не устали, нет? Пускай слабый скажет, что я силен. Мы только что считали. Захария. Я говорил вам, что когда умножается зла и беззаконие в вашем городе, это как раз, это двигатель для Бога, чтобы двигаться. Это момент, который Бог ожидает. Откуда мы это знаем? Помните к Римлянам, 5 главу, 20 стих. Что там, где умножается и изобилует грех, там больше изобилует что? Это действие Бога, мы должны это понять. Всякий раз, когда наступает зло на вашем территорию, все, вы знаете, что вам надо делать? Докнуться, да, я понял. И начинать вставать и молиться. Однако, мы не можем собирать урожай, мы не можем собирать или привести народа в долину на гору, или как долина решения. Это пробуждение. Когда народ собирается и бежит на долину решения, и уже не на долину суда. На долину суда мы произносим Иосафата, а люди прибегают на долину решения, они уже все. Но мы не можем это делать. Это не произошло в Иоиль. Это только произошло после того, как они уничтожили и проклали